Без решения суда настаиваю. Изымать автомобиль не имеете права. Вы Я сказала, Да. В случае, если вы будете препятствовать проведению Где следует... ваш значок? Протокол. В кармане. В кармане? А, а он обментирую. там должен быть? Повесьте его, пожалуйста. Ну, я согласен. Не, прицепите его, чтобы его видно было. Я, я, просто я просто хочу рука, его помню, я. хочу заснять его. Давайте посматривать свой. Я не автомобиль, я делянку. Я делянку. Коллеге можете дать телефончик, пусть подержит он, не криминалист. А? Он не криминалист. Да. Вы потом да, скажете, какая разница? Статья 104. Так а вы, получается, Возьмите. без значка вообще никто. Я могу предоставить, вы со мной сейчас познакомитесь. Ну да. Вы знаете, что его приховывать и заборвать, но Нагрудний знак. Нагрудний знак повинен Поку, бути на видному місці. Це ви так добре показуєте, пальцем закриваєте. Пожалуйста. Там номер закрыли Кусякин. Подождите, я не ознакомился. Ещё Кусякина Анна Григорівна, інспектор. Понятно. Дата. 14-12-20 дата закінчення. 14-12-16 ставиться? Вот, спасибо. А номер значка? Протокол складається з судної частини, яка повинна містити відомості про місце, час проведення та назву процесу. Особи, як... Робити... 049-283. Спасибо. Спасибо. все-таки повесьте. Он дырявый, одежду, потом она разлазится. Девушка, ну есть статья 18, я, часть 3. Я согласна, просто за свои деньги куплены пошла, ты потом дырка там, это неприятно. А зачем да? вы покупали за свои деньги? Потому что нам не дают они то в чем. -то. Как это не дают? Ну не дали, вот дали старые. Пистолеты люди. вы День... тоже покупаете с патронами? Нет. Да. Могу подсказать, где купить. Да. документы, Подскажите. Подскажи. Он оперативный сотрудник. Да тоже не видно, что он оперативный сотрудник. А? Хорошо, что не Плохо. Что ж тут хорошего? Удостоверение Ну, желательно без значок повесить, не только удостоверение. Потому что погоны значок, старые. Так, э... Значок. Я вижу, что значок, я не могу номер посмотреть. смотрите, смотрите не закрывай вот. ничем. Я понимаю. А, э... солнце, вот как вот. Не, он, нет, не, нет, чуть ниже. Радиус. Ниже, ниже. Ниже. Ну не ну, играйте, вы начинаете муч муч издеваться. я не издеваюсь, рукой показываю. Ну, правильно, чуть-чуть приподнимите. Вот так, вот, да. Да, 20 493 86. Разворачиваюсь. удостоверение. Сімак Сергій Володимирович, Коперу уповноваженный. Спасибо. Ви ж розумієте, що наліччя значка у вас в кармані, це мінімум дисциплінарка. Мінімум. Форма не предусмотрена. Вам это нужно? Это никому, это... никому это не нужно. Никому не нужно. Ну, ну так вы с людей требуете, да, каких-то, чтобы они придерживались каких-то законов. В то же время сами вы не придерживаетесь. Вы плюнули на восемнадцатую статью. Лично, ко мне, какие у вас претензии? Отсутствие значка. на я, видном я месте. У меня к вам нету претензий. Вы говорите, что к вам пристаю. М? Я к вам не пристаю, ни с какими. Вообще, не, претензий. я просто говорю, что вы вот, требуете от людей, да, соблюдения закона, а сами его не соблюдаете. Ну, вот получается, какая-то позиция такая неравная. Если я представитель закона, я могу. Кое на что плюнуть, что-то не заметить, да, что-то не сделать. Ну так получается. Вот у меня знаю, одна рука бы, занята Конкретную ситуацию, ну, допустим, за меня вот даже, даже конкретная ситуация. А вот так вот есть КПК, можно... есть ну, статья 214 в КПК, да? да? Вы ее так приблизительно помните, знаете? Нет, не Ну я вам могу рассказать. Нет. Я смотрю. Вниз. Рассказать? Да я посмотрю, я почитаю. -а -а.